уважают. Мы дети России, и в этом году мы школы детей всех встречают. Стихи мы умеем теперь прочитать, не просто считать, с выражением. Но только внимание, где же нам взять, и как запастись нам терпением. Мы здесь научились читать и считать, и крепко дружить мы умеем. Но вот расставаться нам надо сейчас, об этом очень жалеем. Зато мы сегодня станцуем, споем и будем играть, веселиться. Ведь это последний наш праздник в саду. Уходим мы в школу учиться. До свидания, наш любимый детский сад. Ты сегодня.
завтра в садик, завтра в нашу группу. К вам придут другие малыши. Какой малыш, мама по дорожке, милый стриж, маленькие ножки не спешат. Только за себе твердят. Прощается наш детский сад, и вас с любовью еще он долго будет вспоминать. Все впереди у вас, но малышами вам больше никогда уже не стать. Навещать. С вами вместе на прощание мы хотим сюрпризы. Это вам в школе, чтобы вам помогало запомнить, что, где положили и как найти. Спасибо. Oh,
Конечно, рады. У меня все будет.
есть самовар-то, оказывается, у вас. Самовар ты получай, пригласи нас на чай. Прошаю в гости всех, всем нам хватит чаю. Пусть улыбки, шутки, смех всех гостей встречают. Thank you.
какой-то зайчок. Давай.
yourself in, your whole self out. In, out, shake it all about. Do the okey dokey and you turn around. That's what it's all about. Смотрит косо, тот
следят за малышами добрые, усталые глаза. Вы сердечно помогали нам во всем. Столько ласки отдавали нашим детям. Их встречала в детском садике родном воспитательница, лучшая на свете. И на всех у вас хватало добрых слов. Вы умеете дарить тепло и радость. За терпение, душевность и любовь вам родительская. Наша благодарность. Успехов вам, пятерок, четверок, хорошего настроения, знаний, новых друзей. Всего вам самого доброго. И не забывайте наш детский сад. Первый класс. И хоть грустное расставание, не волнуйся ты за нас. Все, чему нас научили, будем помнить мы всегда. Знания мы нас здесь любили. И как в сказке шли года. Скоро встретит нас учитель. Вон тут из вам. Не хотите. Игры сменит нам урок. Мы с тобой уже не сможем взять игрушки, поиграть. Новые дядки ранить сможем. Книжки, ручки и тетрадь. А сегодня на прощание мы спасибо говорим поварам, врачам и няням, педагогам всем своим. Позабудем, что ты школу наш брат.